У логреді взялись за безпечне пересування на велосипедах. Концепцію розвитку велосипедного руху обговорили під час сумісного засідання представників міської влади, правоохоронці, керівники комунальних служб та ініціатори проєкту Час обирати велосипед. Проєкт стартував 1 квітня. На даний час він перебуває на стадії аналізу, дослідження, обговорення. На наше Цель нашего совместного совещания Ассоциация, Полоградская ассоциация велосипедистов и городской совет как партнер данной организации. В первую очередь инициатором является наша Полоградская ассоциация. Дает старт проекту, который стартовал 1 апреля 2016 года. Время выбирать велосипед. Название данного проекта. Ассоциация и э, э, Роскосовет обращаются всем, кто э, за то, чтобы наш город был безопасным, для того, чтобы по нашему городу было комфортно передвигаться на велосипеде, присоединяться к данной акции, к данному проекту которые будут совместно разрабатываться общественными организациями и в первую очередь основная доля, особенно практическая доля, связанная с обустройством различного рода технических сооружений. Для этого предназначены будут ложиться на городской совет. И надеемся, что к данному проекту присоединятся и все безразличные люди, предприниматели и просто обычные обыватели. Главной целью проекта есть разработка концепции велосипедного движения и обустройства велоинфраструктуры города Полограда. На ближайшие несколько лет с велосипедистами, активистами, экспертами, а также привлечь в данной работе представителей органов местного самоуправления, руководителей различных подразделений, которые имеют к этому непосредственное отношение. На данном совещании присутствуют представители городского исполнительного комитета, представители депутатского корпуса, секретарь городского совета, представители полиции, которые также будут принимать непосредственное участие, потому что в любом случае нам надо будет согласовывать. У нас присутствует глава гражданской организации Инция технического развития Киреева Самарода Тернов, Сивич Юрий Васильевич, Приходько Владимир Леонидович, Колесник Валентина, Чернышова, Ильяна Сергеевна, это эксперт по развитию велоинфраструктуры, это Ассоциация велосипедистов Киева. Для нас очень важна ваша точка зрения и ваш опыт, потому что последние, скажем так, полгода то, что мы видим на экранах телевизора, эти действия, которые предпринимает Киевская администрация и Ассоциация велосипедистов Киева, мы, наверное, значительно уже продвинулись в этом направлении. И ваш опыт будет очень полезен для того, чтобы мы совместно с вами разработали Нашу совместную концепцию и реализовались. Мы решили провести анализ нашего города на наличие белой Что же у нас в городе есть? У нас есть прекрасные интересные места в городе. Мы назвали это картинки нашего места. Там, где мы обозначили... Памятники, архитектуры, майданы, курганы. То есть мы можем развить туристические маршруты. Это будет очень интересно, и велосипедисты смогут это все посмотреть. То есть, есть в нашем городе велопарковки, и очень многое нас это очень порадовало, что в городе действительно практически возле каждого магазина есть парковки. Мы насчитали 96 парковок. На данный момент мы еще проводим исследования, мы еще не были в районах отдаленных, таких как Литмаш, ЗТО, но, по крайней мере, весь центр, химзавод мы уже исследовали. Но есть у нас отбор нос с этими парковками. Процентов 40 из них э, удобные, да, можно и закрепить велосипед, в принципе, безопасно, это хорошо. Но остальные, оставляем желать лучше. Или же это в парковке только можно подцепить колесо, но это не спасает от ворота. Или же в парковке те, которые ставишь велосипед, но он падает, он не дает устойчивости. Поэтому ну, хотелось бы, конечно, это изменить, чтобы все было комфортно и удобно. Также в городе у нас есть веломагазины. У нас их четыре. Даже не веломагазины, а это пункты продажи велосипедов. Это рынки и плюс магазины. Там же можно и получить обслуживание, то есть можно мелкий ремонт сделать в этих же пунктах. Есть у нас большие велопаркинги, которые под охраной находятся. Это территория Шинзавода и Химаш а, и там открытые парковки, которые закрываются под ключ, и именно для сотрудников этих заводов. Также у нас в городе есть велопрокат. Первый. Он открылся в прошлом году. Может, Юра детальнее расскажет. Это он был инициатором этого дела. В прошлом году появилась такая инициатива. Хотелось покататься на велосипеде, но у меня Велосипеда не было, и захотел, я захотел где-нибудь его взять на прокат как в больших городах, какие-то Днипропетровск, даже на Московске есть прокат велосипеда. После этого, как я понял, у нас в Палараде отсутствует велопрокат и решил сам заняться, сам его. Вот. Поначалу это было диковинку, люди подходили, удивлялись, рассматривали велосипеды. Как-то они так, с таким удивлением смотрели на него. Но как-то со временем, вот скажем, ну, там, к концу лета я. Открыл белый прокат, с деньги лета, к концу лета люди начали кататься, активно брать, все поняли, что что-то интересно, там масса удовольствия, масса впечатлений. Ну, вот таким вот образом сейчас в этом году сезон открывается, по нему должен выставить прокаты. А где в каком районе? В прошлом году я стоял в Кермайском парке возле спасательной станции, в этом году хочу в детском парке открыть. В детском парке? Ну там где зона различила. Ну, ну, здесь есть, sort of... Ну, я понимаю, но здесь же как бы детки гуляют. Ну, они не катаются по самой... У них территория, он берет велосипед, он может выезжать куда ему надо. Это может на сутки выезжать за город куда-то еще. Он не обязательно катается по какому-то определенному маршруту. Пять ну, пока. Поэтому... Мы сейчас не обсуждаем Нет. бизнес, и мы обсуждаем ну, надо, начало так, и, так, и, и благая цель, и которая приносит в первую очередь радость и удовольствие нашим жителям. И, наверное, во вторую очередь это бизнес-проект, который развиваться будет в будущем. Люди увидят ваше начинание и, конечно же, конкуренты конкурент появятся. Владимир Леонидович, а какая основная улица является травмоопасной? Какая основная? Улица Непровская. У нас на улице Днепровской 6 мест конструкции ДТП. Это Днепровская Ларина Комарова, Днепровская Ленинградская, Днепровская, Новороссийская, Днепровская, Котовская, Днепровская, Днепровская, Дзержинского, Днепровская, Днепровская, Пор... не просто. А, Пору -пору. Вот, вот напрашивается, да, сразу? Да. Сразу. Сразу. А, напрашивается да. та велосипедная дорожка, которая заложена в бюджете от 40 лет от да. центра города. Да. Она Это есть, она связана. Да. Вот, как бы, наше, наше да, развитие, да. И еще я хотел бы добавить сказанному господину офицерам о том, что увеличилось увеличилось количество большегрузного транспорта да. связанного с зоной боевых да. действий с перевозкой грузов именно по улице общего государственного значения это улица Зипровская поэтому это тоже наложило свой отпечаток на увеличение этого количества пожалуйста продолжайте да, я бы хотела еще дополнить по поводу того почему у нас часто происходит так. То есть дети почему выезжают на дорогу у нас? Потому что им не две То есть получается вот этот возраст, да, я просто не помню там со скольки, с 8, по-моему, до 14 вот этот промежуток, когда ребенок вроде бы как и сам уже может кататься, да, но ему еще не разрешено правилами выезжать. Да, только в сопровождении. И получается, что ну, до парка парки у нас разбросаны, покататься, в принципе, нет. а во дворах, да, они ездят по дороге, потому что больше негде это раз. Ну, а во-вторых, дети, которые вот 14 лет катаются, они действительно не знают правил. Ну, и родители многие тоже не считают велосипедистов полноправными членами дорожного движения. Да, это да. но есть еще проблема. Вот, мне довелось побывать в Европе, и, там, ну, в Англии, Голландии, Германии. Я обратил внимание на то, что какой обязательное наличие жилетки с э, полосами. Это обязательное наличие шиле. шлема. У нас же этого нет. И тут световая. Да, это не световая и звуковая сигнализация. И это бьюти. еще одно направление. Оно должно быть развитие и безопасность этого всего. Они должны идти рядышком, безраздельно. Очень безопасно. Это. Я извиняюсь, добавлю. Шестой пункт полностью идет выбор до через Чем, как они должны быть экипированы, mm -hmm. какие они должны задерживаться. И после изменения правил дорожного движения на данный момент велосипед уже транспортным средством. То есть пока не, не носились изменения у правил дорожного движения, был просто велосипед, а сейчас это уже является транспортным средством. Не mm хочется -hmm. добавить, что mm я -hmm. хочется, чтобы вы были Первая школа, город своими руками, так вот, и по внутреннему таре установлена в площадку. Для правил дорожного это инновация, поэтому можно вам совместно с ними работать, и это будет успешный такой вариант вообще без. Да. Это как опыта на весь во Да, я на самом деле права, если вы обратили внимание, сейчас ДТЭК выставил проект Город своими руками, и вы можете принять активное участие, и те же основные точки в то, да, рамках. Грант будет, так что... Такого еще не было, это будет очень интересно. может быть... Там до 20 мая все принимается. потому что там порядка от 10 до 50% вашего участия и... Ну и в контексте сказанного я хочу сказать, что в этом году на содержание дорог городским бюджетом предусмотрено 9,2 миллиона гривен для ремонта различного вида дорог, в том числе и пешеходных дорожек. И порядка 25 миллионов гривен да, финансирует областной бюджет на эти же цели для капитального ремонта дорог. Это более дорожки, но это улучшит качество тех дорог, по которым в данный момент ездят велосипедисты. Тоже как и значимо ассоциация улицы Киева инициировала подсчет велосипедистов, который уже проводится три года. И в прошлом году вот, сам, самым, велосипедным городом из тех, которые считают, стал город Миргород, который меньше даже по размеру, чем был У них очень похожие тенденции, того, что вы, вы представили по вот, составу велосипедистов, Поэтому было бы очень интересно, если вы готовы присоединиться к счетам да, к да, методике, да. как минимум было бы очень интересно сравнивать, да, потому что ну, было бы ну, выиграл Киева и Харькова по количеству велосипедистов. То есть это было для нас, например, очень большим сюрпризом. И, и по абсолютному количеству подсчитанных велосипедистов, и по а, велосипедистов за один час на одном перекрестке. То есть у вас есть возможность хорошо соревноваться, потому что... На самом деле в Европе считается, что чем больше женщин на велосипеде, тем более доступная, свободная как быть, сеть для города в городе. И если это правда, да, то есть у вас этот счет это счеты подтвердят, то это очень высокий, около 40% это очень высокий процент для украинских городов. У нас это обычно 10-15%. к сожалению. женщины не чувствуют себя безопасно на улице на велосипеде, и из-за этого не отказываются от этого. Относительно безопасности, это серьезная реальная проблема с того, что вы озвучили, потому что даже в больших городах Украины, например, в Киеве в 2015 год не было ни одного смертельного случая с велосипедистом. Это прогресс, который был достигнут, но они над этим работают. На данный момент в Украине, вот данные представлены за 2015 год, количество городов, которые развивают велосипедную инфраструктуру, это... Уже, уже не полный список, на самом деле, в 2016 год уже Полтава и Николаев успели принять свои концепции, а Херсон разработать, и э, это только те города, которые работают с ассоциацией жильцов Киева. Многие из этих городов, про которые я сейчас буду говорить, мы работали вместе, некоторые города, например, Тернобыль, э, разработали сами и только выдавали нам на, как бы, на обратную связь какие-то рекомендации, дополнения и так далее. Первым городом, который разработал концепцию, был Киев, это было еще в 2009 году. Безусловно, это уникальный для Украины город по своим размерам, да, поэтому Киев по ней инфраструктуры осуществлял в несколько этапов, по-моему, шесть районов делили, и начинался это все с такого проекта Старт, который, под который были приглашены немецкие эксперты, которые представили эту самую методику, по которой мы до сих пор работаем. И, по сути, они обучили специалистов ассоциации цветов Киева, которые сейчас оказывают эту консультацию в другим городам. Но и другие города, например, Николаев тоже достаточно большой город со своей сложной структурой, архитектурой города, да, из-за наличия двух рек в городе. То есть подход к планированию много разных. На сегодняшний день мы говорим о маршрутах, то есть о том, где мы хотим видеть как бы обустройство велосипедной сети. А каким образом она будет реализовываться – это уже другой вопрос, в зависимости от возможностей отдельных участков. В Черкасах, например, прямоугольная в... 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 сеть. Там было огромное количество альтернатив. Соответственно, тоже есть своя специфика этого города. А Белая церковь. Мне стало интересно, когда я готовилась к нашей встрече, я посмотрела по соотношению Павлограда к тем городам, которые мы уже планировали, соотношение площади города и населения города. Павлоград, ну, по, по сравнению с другими городами, которые мы работали, это город с очень низкой плотностью населения. Мне будет интересно с вами в процессе как бы, разобраться почему-то, да, потому что я не очень хорошо знакома с города. Ну вот, например, Белая Церковь, По площі в два рази менше, ніж по блогату, по плотності 210, десять, а насілення двісті десять тисяч, це два рази больше, ніж по благам. По завершенню засідання присутні склали карту міста, на котрій визначили найактивніші напрямки руху. Далі подумають над тим, як ці напрямки зробити безпечними для пересування на велосипедах, де облаштувати велодоріжки а чи відділити на дорозі смугу для велосипедистів. А уже наступного дня координатори та учасники проєкту проїхали велосипедами по центральних вулицях міста Харківській Дзержинського повстання, аби вивчити ситуацію, визначитись, де потрібно облаштувати велодоріжки, де на дорозі позначити смугу для руху велосипедами. Якщо це дозволяє ширина дороги. Виявилось, що на Дзержинського та повстання ані велодоріжку, ані смугу облаштувати неможливо, бо дорога занадтуська. Учасники проєкту і далі досліджуватимуть вулиці міста, а потім оприлюднять свои висновки.